Що означають такі контакти Лукашенка з Путіним на тлі того, що Росія заявила про передачу інструментів для ядерного удару на територію Білорусі? Говоримо про це із Наталією Радіною, головною редакторкою сайту «Хартія-97». Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Доброе утро. Тож, візит Лукашенка до Москви після того, як він зустрівся з Нарішкіним, чи був цей візит обов'язковим, необхідним аж так? І який порядок денний, які питання Лукашенко збирається там з Путіним обговорювати, чи щось уже відомо? Ну, звісно, офіційно не сообщається істинна причина визита Лукашенко, о чем они будут говорить, но здесь совершенно ясно, что будет обсуждаться дальнейший ход войны и размещение на территории Беларуси ядерных ракет. Сейчас мы видим, что идет активная подготовка к их размещению и, более того, к их использованию. В России обучаются расчеты для ракетных комплексов «Искандер», которые могут нести эти ядерные ракеты. Также мы знаем, что обучаются летчики для самолетов, которые также могут нести ядерные ракеты. Поэтому я думаю, что главная тема этих переговоров Путина и Лукашенко будет все-таки касаться этого ядерного оружия. И здесь, конечно же, важно крайне серьезно относиться к этому факту, потому что я вижу, что все-таки отношение достаточно легкомысленное. Со стороны многих экспертов заявляется, что это, скорее всего, только шантаж Путиным Украины и стран Запада. Но я бы исходила из худших сценариев для того, чтобы быть готовыми. И сегодня необходимо предпринимать сильные упреждающие шаги для того, чтобы заставить Путина не размещать ядерные ракеты на территории Беларуси. А якими можуть бути ці гірші сценарії? Тобто ми бачимо, що навчають саме білоруських льотчиків військових, так, на цих літаках, які можуть нести ядерні боєголовки, літати і, ну, випускати, мабуть, ці ракети. І крім того, ну, і от з іскандерами вчать працювати білоруських військових і так далі. Для чого це все Кремлю? Чому на це погодився Лукашенко? Адже таким чином руками білорусів можуть спровокувати якусь ядерну атаку, ядерний інцидент, власне, вибух, удар ракетою тощо. І чи це ви маєте на увазі під таким гіршим сценарієм? Да, и я думаю, что возможно применение ядерных ракет, потому что мы видим, что оба диктатора, и Путин, и Лукашенко, панически боятся предстоящего украинского контрнаступления. И я думаю, что у них есть такой план в критический момент использовать эти ядерные ракеты, которые могут быть запущены непосредственно с территории Беларуси. И сегодня поэтому очень важно, вот я говорила про упреждающие шаги, поставить ультиматум России вплоть до исключения ее из Совета Безопасности ООН, не поставлять вот эти ракеты в Беларусь. В противном случае будут предприняты самые жесткие меры и в отношении Путина, и в отношении Лукашенко. В отношении Лукашенко необходимо, конечно же, усиление экономических санкций вплоть до прекращения транзита через территорию Беларуси. Я думаю, что вот эта мера, она может заставить и Путина, и Лукашенко задуматься, стоит ли размещать ядерные ракеты на территории Беларуси, не говоря уже о том, чтобы их использовать против Украины. Тобто все-таки такі жорсткі санкції можуть повпливати, незважаючи на те, що найбільше бояться Лукашенко і Путін військової поразки в Україні. Яким чином? Чи дійсно це психологічно все ще працює? От заборона транзиту для Лукашенка? І, ну, і інше питання, чому він взагалі на це погодився? Невже Лукашенко аж так боїться поразки російської армії в Україні, що погодився бути співучасником потенциальных ядерных злочинов, ну и новой, не знаю, ядерной войны? Нет, ну конечно же Лукашенко боится поражения России в этой войне, поскольку он является фактически единственным союзником Путина в этой войне. Он такой же соагрессор, такой же виновник всех военных преступлений, которые сегодня совершаются в Украине. И, конечно же, он понимает, что победа Украины неминуемо разрушит и его режим, как и режим Путина в Кремле. Вот. Поэтому также он боится очень экономических санкций, которые, к сожалению, последний год не вводились в отношении Беларуси. Мы видим, что они все время почему-то откладываются Европейским Союзом.
Это, я считаю, большая ошибка, потому что в итоге, да, откладывались до размещения ядерных ракет. И сегодня необходимо делать работу над ошибками и предпринимать самые серьезные меры. А прекращение, вот остановка транзита через территорию Беларуси, это будет крайне невыгодно и самой России, и тому же Китаю, который в конце концов может все-таки остановить размещение этих ядерных ракет. Сейчас мы видим, что он пока никак не реагирует на эту ситуацию. А на якому етапі ці реакції можуть з'явитися? Бо ми нещодавно чули з Вашингтона такий коментар, так, позицію, там, здається, чи Кірбі, чи хтось там з Нацбезпеки коментував, що поки що, наразі, на цей момент, ми не бачимо жодних ознак переміщення ядерних боєголовок, ядерної зброї з Росії в Білорусь. Ну, це поки що. Ми розуміємо, що тривають підготовчі процеси, будівництво якихось укриттів, шахт, ті ж «Іскандери» передають і так далі. Тобто, коли вже ці ракети будуть вести фізично на територію Білорусі, то вже, мабуть, буде пізно реагувати. Ви абсолютно праві, буде дуже пізно реагувати. Необхідно шаги на опереження. Необхідно зараз предупреждати і Росію, і режим в Білорусі о последствиях, які будуть в случае розміщення цих ядерних ракет. Їх необхідно встановити саме зараз. Зрозуміло. А от зустріч Лукашенка з Нарішкіним, там, з іншими кремлівськими цими уперями, це теж частина от якраз обговорення цієї транзиту ядерної зброї, так, до Білорусі? Чи обговорювалися і інші якісь питання? Наскільки зараз лукашенківський режим автономний від російського, чи його вже повністю, скажімо так, підім'яли і інфільтрували російськими, ну, агентурою? Ну, конечно, абсолютно зависимые от Кремля, нет уже никакой автономии. И вот этот визит главы СВР России, он подтверждает, что сегодня и спецслужбы абсолютно слиты с российскими, что усилилось влияние российских спецслужб на Беларусь. В общем-то, они всегда крайне активно взаимодействовали все годы правления режима Лукашенко, но сейчас мы видим, что по сути, то есть произошло переподчинение абсолютно белорусских спецслужб российских. И это, об этом говорит как раз визит главы СВР в Беларусь. Ну, а на встрече, которая была открытой, ну, она была достаточно нелепой. Все участники этой встречи, это был сам Нарышкин, Лукашенко и глава КГБ Иван Сертель, внесли, конечно, абсолютную чушь про поиск шпионов, религиозные войны в Украине, желание Польши разделить Украину, террористические атаки, которые якобы ожидаются в Беларуси, о диверсантах из Польши, Литвы и Украины, которые ежедневно прибывают на территорию Беларуси. Ну, совершенно понятно, что это бред. И это просто демонстрирует сам страх, тот огромный страх, который испытывают сегодня вот эти представители этих режимов России и Беларуси. Розуміло. Тим паче, власне, коли вони так бояться і загнані в кут, то можна очікувати від цих щурів справді небезпечних і неочікуваних дій. Тому світ має реагувати і, власне, ви дуже слушно про це кажете, що реакція потрібна уже тепер, щоб вона не була запізнілою. Дякую вам, Наталія, за розмову, за діалог і за те, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Дякую вам.